Вот сейчас, кстати, смотрите, как работает вторичный дождик. Именно тогда, когда камин разгорелся, мы как раз можем увидеть работу вторичного дождика. Вспыхивают прям вихри пламени вокруг каждого отверстия, мимо которого проходят дымовые газы, которые не сгорели. При этом камин сейчас находится в режиме длительного горения. Вы можете заметить, огонь и пламя практически везде погасло. Небольшой объем кислорода проходит все-таки через колосник. То есть это устройство, даже если переводится в длительный режим горения, все равно небольшая порция кислорода поступает в нашу каминную топку. Это так спроектированы практически все каминные топки и отопительные устройства. Дело в том, что нельзя перекрывать на все 100% поступление кислорода.